мы сегодня должны всю свою работу направить на улучшение жизни жителей. Глава Ингушетии встретился с активом регионального отделения партии «Единая Россия». Kilo category, representing Russia, Musa Evloev. Муса Евлоев принимает поздравления. Наш борец греко-римского стиля в третий раз стал победителем Кубка мира. Для продажи лекарств в любой организации это должна быть аптека, имеющая лицензию на осуществление фармацевтической деятельности. Качество товара противоречит здоровью. Как не пасть жертвой фальсифицированной продукции? Псевдолекарства в сюжете. Как так получилось, что в век развитых технологий многодетная семья вынуждена мерзнуть в собственном доме? Холодом повеяло. В доме Чергизовых в Верхних Очелуках отключили газ. Причины расскажем в выпуске. Перед тем, как взяться за кисть, художник неоднократно ездил в Таргим, изучал историю самого храма, а также жизнь ингушей, живших в то время. У Багаудина Сагова юбилей. Мастер знакомит почитателей изобразительного искусства со своими работами. Здравствуйте, это новости 24. Глава Ингушетии встретился с активом регионального отделения партии «Единая Россия». В ходе беседы участники обсудили социально-экономическое развитие региона, общественно-политические вопросы. Также были подведены итоги прошедшей декады онлайн-приемов граждан. Махмуд Али Калиматов в первый день приема выслушал и принял решение по 5 обращениям жителей республики. В остальные дни особенностью каждого стала его тематика – организация труда, образование, здравоохранение, ЖКХ. Всего в течение указанного периода было рассмотрено около 400 заявлений граждан. Открывая встречу, глава республики отметил важность работы, проводимой депутатским корпусом. Деятельность всех ветвей власти должна быть направлена на улучшение уровня и условий жизни наших жителей. Именно на этом хотел бы сделать акцент нашего обсуждения, особенно в преддверии утверждения бюджета, планирования мероприятий следующего года, сказал Махмуд Али Калиматов. Серьезные задачи стоят перед нами в преддверии окончания года нашего бюджета. Мы сегодня должны всю свою работу направить на улучшение жизни жителей. Значит, именно этот акцент в работе хотел бы сегодня правительство, я лично в этом направлении работаю, и хотел, чтобы у нас согласованная позиция была в этой части. Участники обсудили ряд федеральных партийных проектов и мероприятий, направленных на пропаганду здорового образа жизни, патриотическое воспитание, заботу об окружающей среде и решение иных социально значимых задач. В особом фокусе участников встречи оказалась тема помощи населению в условиях распространения коронавируса. Так, по словам секретаря регионального отделения партии «Единая Россия» Микаила Елезова, с момента запуска республиканского волонтерского центра штаб принял около 6 тысяч заявок от жителей. Добровольцами обрабатывались просьбы о приобретении и доставке лекарственных препаратов для больных, продуктов для малоимущих семей, шились и распространялись маски, более 5000. Оказывалась поддержка работников медицинских учреждений, работающих в красной зоне. За это время врачам было доставлено несколько тысяч чайных наборов, передано 600 противочумных костюмов. Членами волонтерского центра также принималось активное участие в благотворительных акциях, в том числе республиканского масштаба, таких как Мех Касага, проведенных созданным по инициативе главы республики Национальным фондом развития Ингушетии. В этом, на самом деле, в значительной степени есть смысл жизни вообще. Когда помогаешь близким тебе людям и даже тем людям, которых ты, может быть, и не знаешь, но которые нуждаются в твоей поддержке. Напомним, об особой ответственности партии в период пандемии сказал вчера во время социального форума «Единой России» и президент Владимир Путин. Глава государства высоко оценил работу волонтерских центров и поддержал представленные ему на форуме социальные инициативы партии, направленные на борьбу с последствиями пандемии и поддержку граждан. В их числе упрощение онлайн-доставки лекарств больным, продление ряда временных мер поддержки, срок действия которых истекает 31 декабря и другие. Ваша работа
очень востребована. И не только я имею в виду на этом форуме, а в целом в жизни. И очень хочу вам пожелать, чтобы она с любыми инициативами, с которыми вы выступите и сегодня в то же время, чтобы они все реализовывались. Хочу отметить, что это чрезвычайно важное дело. Знаю, что тысячи партийных волонтеров занимаются доставкой лекарств, продуктов питания. Сейчас только вот об этом говорили на примере пирогов. Причем делают это на своих машинах, бесплатно разводят тем людям, которые нуждаются, и медицинским работникам, жертвуют свои личные средства на закупку компьютеров для школьников, обучающихся на удаленке, средства индивидуальной защиты, помогают пожилым, больным людям, одиноким, всем, кому сейчас особенно сложно. Такие люди, конечно, мощнейшая созидательная сила в целом в стране, но и для партии чрезвычайно они важны. Именно с ними связано успешное будущее партии, ее достойное представительство и в общественной жизни страны, и на всех уровнях власти. Для самой массовой партии нашей страны повседневная работа в эти месяцы – работа именно рядом с людьми, работа на местах. Это повод провести аудит своих собственных рядов, дать заслуженную оценку, обратить внимание на тех, кто проявил себя с самой лучшей стороны, показал себя надежным бойцом, добрым, сердечным человеком, резюмировал руководитель страны. Диана Дударова, Хусейн Гагиев, Юсуп Ханиев, Рахман Суров. Новости 24. За бескорыстный вклад в организацию общероссийской акции взаимопомощи «Мы вместе» сегодня медалями и грамотами, подписанными президентом страны, отметили волонтеров. Церемония награждения прошла в Центре культурного развития Магаса. Признание получили более 140 добровольцев. Это люди, которые помогали маломобильным гражданам во время непростого периода самоизоляции. Зелимхан Калоев с подробностями. Десятки тысяч добровольцев в самые тяжелые месяцы доставляли продукты пенсионерам и инвалидам, раздавали маски, помогали медикам. Во многом именно благодаря их усилиям угроза начала отступать. А люди почувствовали, они не останутся с бедой один на один. Результатом стала общая победа. В Ингушетии медалями за бескорыстный вклад в организацию общероссийской акции взаимопомощи «Мы вместе» присудили более 140 волонтерам. Каждый прилагаются грамоты, подписанные президентом России. Конечно, очень приятно, когда твою деятельность оценивают, тем более оценивают на таком высоком уровне. Для меня это первая награда от президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича, поэтому для меня она представляет особую ценность. Это стимулирует меня делать еще больше, еще лучше. В общем, я очень благодарна за награду. Все эти ребята были на передовой, когда республика, как и вся страна, оказалась в непростой ситуации. Всероссийской акции «Мы вместе» Ингушетия подключилась в числе первых. Она направлена на поддержку маломобильных граждан. В разгаре коронавируса, когда пенсионерам выходить из дома было крайне опасно, на помощь приходили волонтеры. Мотивировало то, что наши пожилые люди могут остаться и без продуктового набора, так как они находились в зоне риска, им небезопасно было ходить тогда в магазины, посещать аптеки. И, естественно, мы просто так не могли, сложа руки, сидеть дома и оставить их без продуктов первой необходимости. В рамках акции «Мы вместе» участники ОНФ запустили свой небольшой благотворительный сбор продуктов питания под названием «Тележка добра», которую неравнодушные жители наполняли продуктами первой необходимости. Их волонтеры развозили к малоимущим и маломобильным жителям. Их благодарили тогда, не забыли добро и сейчас. Более того, отметили труд на высоком уровне памятными медалями. Поздравить ребят и вручить заслуженные награды приехали зампред правительства Ингушетии и председатель Коmmолодежи. Вы правильные, вы выбрали ориентиры. И Всевышний вам всегда поможет и будет вас поддерживать. На то, как говорится, направлены все наши усилия вместе. Мы вместе. И вместе мы победим, решим любые проблемы. Потому что мы с вами, еще раз повторюсь, на правильном пути. Весь этот период, когда мы боролись с пандемией, именно молодежь, именно активисты вышли на передний фронт борьбы, потому что когда еще никто не имел понимания о том, что такое эта болезнь, какие последствия могут быть после нее, как вообще уберечься от нее,
именно активисты, именно добровольцы, именно молодежь, они вышли и сказали, что значит мы сейчас будем и рисковать, и проявлять активную гражданскую позицию. Работа волонтеров для многих людей, помимо материальной помощи, дала гораздо большее. Она укрепила веру в добро и взаимопомощь. Важна любая мелочь. Например, и отнести продукты, там, самое простое, купить в магазине, или купить лекарства по возможности. Но соцсети отшанчиста се мелбах ходади, стоят таганосич. Что хосхито наградите, вообще ожидать, да, что हम худая. Эти награды еще один стимул для ингушских волонтеров творить добрые дела и дальше. С окончанием пандемии акция «Мы вместе» не закончится, а станет постоянным проектом. Зелимхан Калоев, Майрбек Миржоев, Новости 24. Правительство России вводит субсидии для производителей муки на возмещение части затрат, связанных с приобретением пшеницы. Такое постановление было подписано Михаилом Мишустиным. Теперь мукомолы смогут компенсировать до 50% разницы между текущей ценой на продовольственную пшеницу и ее среднемесячной ценой за аналогичные периоды 3 предыдущих лет по данным Росстата, скорректированной с учетом инфляции. О том, какие еще можно предпринять меры для того, чтобы оградить подростков и молодежь от экстремистских сетей, говорили сегодня на совещании в Магасе в ходе заседания межведомственной рабочей группы при Министерстве по внешним связям. Информационное противодействие должно быть повсеместным. Не просто назидать, а привить грамотные ориентиры как на просторах интернета, так и в самой жизни. Репортаж Адама Мережкова. Терроризм – явление, на которое надо воздействовать комплексно, в том числе и с помощью интернета. С этим согласны все присутствующие здесь, на семинар-совещании. За столом собрались непосредственно те, кто так или иначе задействован в регионе по вопросам профилактики экстремизма и терроризма. Руслан Мизиев начинает свой доклад с презентации интернет-порталов, включая страницы соцсетей, которые используются для информационного просвещения молодежи. Практика информационной борьбы за светлые умы молодежи широко используется во многих других субъектах страны. Так, к примеру, на региональном сайте Ярославской области «Подросток и закон» размещена информация для учащихся педагогов и родителей по теме безопасного интернета. На сайте можно поучаствовать в тестах, квестах и тематических викторинах. Далее свой доклад представила Изалина Коригова. Она как раз занимается выявлением противоправного контента в сети и предоставлением помощи правоохранительным органам в их блокировке. Сегодня на стадии реализации находится журнал по антитеррору, куда вошли статьи экспертов различного уровня по противодействию терроризму и экстремизму среди молодежи. После того, как журнал будет издан, мы будем его распространять среди школьников. Вербовка молодежи происходит в разных местах и условиях. Распространению черной идеологии, геолокации вовсе не преграда. Будто на улице или на учебе необходимо быть бдительным как самому подростку, так и их родителям. С каждым годом меняются только методы вербовщиков. В рамках нашего сегодняшнего семинар-совещания также презентован фильм «Идеологи», который раскрывает сущность тех людей, которые сбивают с истинного пути нашу молодежь, которые, недостоверно представив информацию, либо трактовав недостоверно тот или иной хадис, вводит нашу молодежь именно на путь, который идет никуда. Поэтому наша задача сегодня – это выработать новые методики, это найти взаимопонимание среди наших студентов, среди наших школьников и постараться, чтобы они стали полноценной ячейкой нашего общества. На протяжении всего семинара-совещания по профилактике идеологии экстремизма и терроризма поднимались ряд проблемных вопросов по исполнению комплексного плана на 2019-2023 годы. Свои доклады представили и сотрудники антитеррористического комитета Ингушетии, представители Минтруда и различных ведомств региона. Мероприятие организовано при поддержке Миннаца. Адам Мережков, Асхаб Белакиев, Новости 24.
Сегодня отмечается День памяти журналистов, погибших при исполнении профессиональных обязанностей. Памятная дата была установлена 15 декабря по инициативе Союза журналистов России, чтобы напомнить, какой вклад в развитие общества вносят люди этой сложной, порой опасной профессии. Сегодня страна вспоминает журналистов, погибших при исполнении как профессионального, так и человеческого долга. Родственники, друзья и коллеги чтят в памяти талантливых репортеров, фотографов, телеоператоров, погибших в военное время в горячих точках, а также в мирное время в борьбе за честную и оперативную информацию. Еще одна победа. Муса Евлоев стал трехкратным чемпионом Кубка мира по греко-римской борьбе в личном зачете. Бои прошли накануне в Белграде. В финале он победил своего соперника со счетом 3-0. Напомню, ранее он поднимался на высшую ступень пьедестала мирового чемпионата в 2018 и 2019 годах в Будапеште и Нур-Султане. Сейчас он принимает поздравления, в том числе и от главы Ингушетии. Репортаж Микаилы Тангиева. Winning the gold medal of this 2020 Individual World Cup for Greco-Roman style, 97 kilo category, representing Russia, Musa Evloev. Муса Евлоев – трехкратный обладатель Кубка мира по греко-римской борьбе в личном зачете. Победа в решающей схватке приносит ингушскому атлету золото одного из самых престижных турниров по спортивной борьбе. Путь к высшему месту на пьедестале почета складывался для Мусы нелегко, но удача все же была на его стороне. Проведя две удачные схватки с Кириллом Миловым и не оставив шансов давнему сопернику Артуру Алексаняну, в полуфинале Евлоев встретился с представителем из Ирана. В упорной борьбе наш спортсмен победил, заработав 5 очков. Получив билет в финал, Евлоев решительно настроен только на золотую медаль. Решающая схватка весовой категории до 97 килограмм. Против Евлоева опытный венгерский борец Алекс Жоке. Но с первых минут этот опыт куда-то исчез. И всю встречу Муса доминировал над соперником, не оставляя шансов. В итоге счет 3-0 – чистая победа. Глава республики Махмуд Али Калиматов сразу же после победы Евлоева поспешил поздравить нашего спортсмена с очередной громкой победой. Искренне поздравляю Мусу Евлоева с победой в личном Кубке мира 2020 по греко-римской борьбе в весовой категории до 97 килограммов, который проходит в эти дни в столице Сербии Белграде. В ходе соревнований Муса Евлоев одолел представителей Швейцарии и Ирана, вновь подтвердив свой статус лидера данного веса. Уже в следующем году ему предстоит ответственный старт – Олимпийские игры. Желаю тебе, Муса, не сбавлять оборотов и также продолжать усердно трудиться, чтобы одержать победу в главных соревнованиях в карьере любого спортсмена. Будем верить и поддерживать. Несмотря на пандемию, Муса достойно подошел к этим соревнованиям. Спортивное руководство региона также отметило очередное достижение Евлоева и выразило надежды на успехи в будущем. Муса уверенно доказал, что он лидер сборной команды, что он претендент, первый номер претендент на Олимпийские игры. Мусе, что мы скажем, пожелаем удачи, чтобы не расслаблялся. Самое главное, нельзя расслабляться. Борьба – это такая штука. Чуть расслабишься, уже глаза откроешь позади. А Муса, я знаю, парень, работоспособный парень. Он знает, куда идет, что за цель у него. Да, это бахлопцы. Многократный обладатель кубков и медалей и просто лучший в своем весе. Муса Евлоев в очередной раз отстоял свое право за звание сильнейшего борца греко-римского стиля. Впереди только золото Олимпиады. Микаил Тангиев, Майрбек Миржоев, Новости 24. Отравление, просрочка или в щадящем случае плацебо – это не полный перечень последствий от покупки лекарственных препаратов через интернет. Работа на доверии не всегда бывает оправданной. В России увеличилось число обращений граждан о приобретении фальсифицированных медикаментов. А между тем продажа этого вида товара оговорена законом. Чего не знает потребитель, расскажет Диана Дударова. Мошенники не дремлют и ничем не брезгуют. В поисках легких денег рискуют чужим здоровьем. Продажа фальсифицированных и недоброкачественных лекарств только набирает обороты. Ну а Росздравнадзор продолжает блокировать их пути наживы. Специалисты регулярно мониторят сайты продаж аптечных средств. И в случае нарушения закона фактов продажи недоброкачественных или сильно действующих препаратов сообщают Роскомнадзор. Для продажи лекарств в любой организации это должна быть аптека, имеющая лицензию на осуществление фармацевтической деятельности. Если у аптеки есть сайт, то обязательно на сайте они эту лицензию на своем размещают.
Если аптека доставляет эти лекарства на дом, то она должна иметь разрешение Росздравнадзора на дистанционную продажу лекарственных препаратов. Деньги перевел, а сайт исчез, ни денег, ни лекарств. С такими жалобами все чаще покупатели начали обращаться в Министерство юстиции. Особенно участились факты приобретения фальсифицированных лекарств. Связано ли это с появлением дефицитом на фармрынке, пока непонятно. Однако качество дает о себе знать. Часто эти лекарства могут просто оказаться пустышками, которые не вызывают ни положительных, ни отрицательных реакций. Также у потребителя могут появиться побочные эффекты, не указанные в рецепте. Медики напоминают, доверяя свое здоровье сомнительным сайтам, которые торгуют несертифицированными препаратами, люди рискуют искалечить свое здоровье. К примеру, если взять приобретение фальсифицированных антибактериальных лекарственных препаратов, прием подобного рода лекарственных средств может привести к развитию повсеместной резистентности к микроорганизмам болезнетворным за счет либо отсутствия в лекарственном средстве антибиотика указанного, либо его недостаточное количество. И прием такого препарата, естественно, может привести к продолжению течения бактериальной инфекции, к ряду осложнений и, возможно, даже летальному исходу. Если же раньше проверить качество препарата возможно было только по искаженной информации на упаковке, по шрифту рецепта, то сейчас появился более надежный способ. С 1 июля в стране вступил закон о маркировке лекарств. Хоть это немного затягивает процесс поставок, но гарантирует потребителю качество. Любой препарат, который производится на территории Российской Федерации с 1 июля 2020 года или ввозится на территорию Российской Федерации из других стран, он имеет свой определенный штрих-код. И по этому штрих-коду любой гражданин или аптека с помощью приложения в телефоне «Честный знак» отследить происхождение этого препарата, то есть где он произведен, срок его годности, в каких условиях он должен храниться, в какую аптечную сеть он отпущен и когда он из этой аптечной сети выведен. Не менее предусмотрительны и мошенники. Порой черный бизнес продумывают до мелочей. Так, сомнительные сайты не только исчезают после проведения оплаты. Зачастую, отправляя посылку, лишают клиента возможности предварительного раскрытия или возврата. Посылки, которые отправляются наложенным платежом, там тоже есть какие-то свои, разного вида отправления. Есть, которые возврату не подлежат. Эти посылки мы просто никому не рекомендуем брать эти посылки, поскольку мы не знаем просто, кем они отправлены. Часто бывает разочарование. К сожалению, мы не можем знать, что в этих посылках до того, как мы ее вскроем, или до того, как вскроет клиент. Объявления о продаже лекарств часто встречаются и на популярной площадке Instagram. Росздравнадзор уже готовит материалы на блокировку ряда таких страниц. Поводом легко заработать для мошенников стала и пандемия. Все чаще на различных сайтах начали советовать чудо-препараты, которые в короткие сроки могут вылечить от коронавируса. Медики напоминают, заниматься в этом случае самолечением крайне рискованно. Назначение в борьбе с ковид могут делать только врачи. Мы знаем, что занимает в среднем от 5 до 7 дней элементарного гриппа. Лечиться необходимо симптоматически, для того, чтобы не было побочного осложнения от этого заболевания. Поэтому к этому обязательно нужно, во-первых, относиться скептически. Во-вторых, самолечением заниматься нельзя. Также надзорные органы напоминают, что в регионе нет таких аптек, которые могут продавать лекарства дистанционно. Закон позволяет осуществлять продажу через интернет, только если аптечная сеть имеет как минимум 10 филиалов на территории региона. Диана Дударова, Майрбек Миржоева, Новости 24. Семья Чергизовых из селения Верхние Чулуки уже 1,5 месяца мерзнет в собственном доме. Они остались без отопления. Сигнал о помощи поступил на национальный телеканал Ингушетия. Выяснилось, отключили газ из-за неуплаты и небезопасной эксплуатации техоборудования. В ситуации разбирался наш корреспондент Микаил Тангиев. Настоящий крик о помощи, по-другому не скажешь. В этом небольшом домике проживает семья из 7 человек, 2 из которых маленькие дети. Уже 1,5 месяца они сидят без отопления, при том, что за окном зима и минусовая температура. Как так получилось, что в век развитых технологий многодетная семья вынуждена мерзнуть в собственном доме? Температура в доме такая же, как и на улице. Даже котята забились под печкой в надежде хоть немного согреться от холода. Это единственный источник тепла в доме, если не считать электропушку и обогреватель.
Но толку от них мало, учитывая, что с электричеством у Чергизовых тоже проблемы. Вот и приходится сутками топить дрова. В семье Чергизовых 5 маленьких детей. В таком холоде верхнюю одежду не снимешь, даже если это мешает делать уроки. Газ им отключили еще в начале года. После проверки газовая служба выявила факт незаконного подключения. К тому же с нарушениями правил пожарной безопасности. Чтобы законно провести газ, нужно сначала оформить дом и заключить договор. Но возможности у Мархет для этого нет. Все же газовики обещали семье решить этот вопрос, не затягивая. Сейчас мы уже доложили это до нашего руководства нового. Нам тоже поручено составить схему, составить проект, посчитать материал, учитывая обстоятельства этой семьи, так как инвалид дома, дети, у них условиях никаких нету. В связи с этим он сам за свой счет, так говорится, мы будем в течение недели проложим им газ. В этом доме они живут 8 лет. Глава семьи – инвалид первой группы. А недавно у него обнаружили онкологию, и сейчас он в больнице. Кроме пенсии отца, другого дохода у семьи нет. Женщина и сама недавно перенесла инсульт и не раз обращалась к местным властям с просьбой подвести им газ, свет и воду. Они у нас на учете стоят, как малоимущие. Мы как-то стараемся помочь, какую-то помощь выделять. А так, если в следующем году нам бюджет позволит или включиться в какую-то федеральную программу, мы обязательно этот вопрос мы закроем по электроснабжению и газоснабжению. В течение недели семье Чергизовых обещают подвести газ, но необходимо решать и другие вопросы. Местные власти призывают неравнодушно оказать семье посильную помощь. Продукты питания, одежда, важна любая поддержка. Михаил Тангиев, Адам Далаков, Новости 24. Вводная лекция по семеноводству и защите растений прошла на Зрановском аграрном техникуме. Организовали это мероприятие для будущих аграриев ингушский филиал Россельхозцентра Ингушетии. Запланирован целый курс лекций в рамках договора о сотрудничестве. Все подробности у Тамары Хашагульговой. Здесь все как на обычной паре, только вместо знакомых педагогов сотрудники Россельхозцентра. Да и в тетради записывать ничего не надо, ведь это только вводная лекция для будущих аграриев. В настоящее время наш Россельхозцентр имеет 2 направления. Это защита растений, это семеноводство. Ну вот, знакомство с деятельностью филиала окончено, можно приступать уже к самой сути. На повестке семеноводство и защита зерна. Погода, насекомые, вредители, ну и, конечно, инфекции. Эти факторы нередко становятся причиной гибели посевов сельхозугодий. Самое эффективное решение – вовремя выявить источник заражения, напоминают студентам. Вначале эти семена проверить, обеззаразить, чтобы в дальнейшем эти болезни не распространялись на поле, чтобы не было потерь уже тогда, когда мы получили всходы. Технологические возможности и современные гибриды – вот что позволяет получить высокие урожаи. Впрочем, студенты знают это и так. Некоторые из них, в основном старшекурсники, уже успели применить знания, полученные на парах во время практики в ингушском филиале Россельхозцентра на деле. Амирхан Тамбиев – один из таких. Качество семян, схожесть, урожайность, отзывчивость к удобрениям различным и какова структура наших почв. И что лучшего сделать? Мы узнаем больше о наших сортах, какие сорта именно стоит выращивать, какие сорта более зимостойкие. Сейчас у нас в республике идет очень большая засуха, нет обильных дождей, и мы стараемся привлекать более засухоустойчивые сорта пшеницы, кукурузы, ну и других различных растений. Договор о сотрудничестве между ингушским Россельхозцентром и НАТ был подписан еще несколько лет назад. Однако такой формат взаимодействия, как чтение лекций студентам, применяется впервые. С молодежью тоже настраивает, нацеливает нас на получение, так сказать, и других знаний, которых мы еще не имеем.
своей практике. Уже развивать и тему семеноводства, и более конкретизировать эти моменты, и защиты растений. И те еще направления, которые пригодятся в практической работе для будущих специалистов. Нам рассказали о сортировании семян, о подготовке семян к посеву. Была очень познавательная тема, и нам очень понравилось. И мы узнали для себя очень много интересного и нового. Впрочем, практические навыки студенты получают уже с 2017 года. Так, на базе филиала РСЦ они проходят производственно-технологическую и преддипломную практики. Педагоги, к примеру, уже почувствовали результат от такого сотрудничества. В результате производственных практик, в результате преддипломных практик наши студенты потом показывают высокие результаты в ходе этого диалога. Ну и то оборудование, допустим, Россельхозцентр нам предоставил наглядный материал, сушильный шкаф, лабораторный инвентарь. И даже тогда, когда мы не имеем возможности выехать, мы пользуемся этим оборудованием в рамках нашей учебной практики, и студенты получают от этого большой плюс. Взращивать новых специалистов в области земледелия, сельского хозяйства и возделывания растительных культур сотрудники Россельхозцентра планируют и дальше. А значит, что в будущем в Ингушетии появится больше агрономов, отвечающих за получение высококачественного урожая. Тамара Хшагульгова, Магомед Белакиев, Новости 24. В рамках акции «Помоги врачам» депутаты Народного собрания «Единой России» посетили детскую клиническую больницу. Накануне состоялось заседание фракции «Единой России», где были распределены стационары и медучреждения между депутатами Народного собрания и секретарями местных отделений партии для оказания различных видов благотворительной помощи. В период первой коронавирусной волны партии «Единая Россия» медицинским учреждениям были предоставлены лекарства и средства индивидуальной защиты. Сейчас акция направлена на поддержку медицинских работников инфекционных отделений. Мы сегодня постараемся взять на себя все расходы врачей, связанных с питьевой водой, с обеспечением лекарств, с подвозом врачей на работу. Окажем помощь и содействие в приобретении лекарственных средств. Наши телефоны будут вывешены здесь, в детской больнице. И по любому вопросу любой посетитель может связаться с нами, если вопрос какой-нибудь у него серьезно возникнет. Эту акцию, она не разовая, она будет продолжаться до того момента, пока мы не выйдем с этой пандемии. Он отображает историю в полотнах. Сегодня народному художнику Ингушетии Багаудину Сагову исполнилось 60 лет. В аккурат к юбилею в Музее изобразительных искусств проходит его персональная выставка. Главная тема – депортация ингушского народа. С работами познакомилась наш корреспондент Хава Газикова. На юбилейной выставке Багаудина Сагова представлено 9 картин из фонда музея. Одна из его самых значимых работ – «Храм Тхабайерды. Совет старейшин». Эта картина пользуется большим успехом не только у любителей живописи, но и всех, кто интересуется историей ингушей. Перед тем, как взяться за кисть, художник неоднократно ездил в Таргим, изучал историю самого храма, а также жизнь ингушей, живших в то время. Воссоздать атмосферу бытности предков и передать колорит той эпохи мастеру кисти удалось. Через картины Багаудин передает всю боль, переживания и свою призму мира. Тематика этой выставки – депортация ингушского народа. Когда старики, отец, мой дядя рассказывали, как они их выселяли, как это все происходило, до мельчайшей подробности, их даже чувства они рассказывали. А я такой человек не особо впечатлительный такой, но я все это запоминал и впитывал. Я представлял это их состояние, дети, плачущие женщины. Человеку искусства стоит взять кисть в руки, нанести первый мазок, и перед ним открываются новые горизонты. А неожиданные решения приходят уже в процессе творчества. Гениями не рождаются, считает Багаудин. Любой творческий процесс требует огромного труда и неутолимого стремления созидать. За полжизни его художественной деятельности ему все еще не составляет труда призвать музу. Не всегда же вдохновленное такое веселое настроение. Это невозможно. Иногда и печаль, и воспоминания о некоторых событиях личной жизни бывает. И под этим, даже это может применить вдохновение. Не обязательно восхищенное такое, радостное.
И горестное, и печальное, и пессимистическое такое, хотя я по натуре оптимист. Никаких случайных посетителей. Из-за непростой эпид-ситуации свое 60-летие Багаудин празднует в музее, кругу своих близких и друзей. Одни видят эти картины впервые, другие с экспозицией уже хорошо ознакомлены. И выбрать любимую для них кажется проблематичным. Выбрать какую-либо картину как наиболее успешную или наиболее лучшую, яркую, достаточно сложно. Все картины написаны четко, те предметы, которые показаны, изображены хорошо. В общем, здесь высокое художественное искусство. А с точки зрения тематики, тематика каждой картины имеет очень большое значение для истории ингушского народа и его культуры. Здесь и трагические моменты, здесь и славные моменты. Да, я записи живи. Пегатоба, что мы елишь. А вот картины, они достаешь. Докко, цан, докна хажубы, ханзал цхнера. Мыштай пархандали. حنشر تحت سويا يجري مدرست شيء مدرست حاوق جاه يجري الوقت بميز уже. На вопрос, сколько картин написала какая-то по счету выставка, мастер кисти отвечать не любит. Говорит, работает на качество, а не на количество. Такой подход к творчеству ценят и работники музея. Багаудин очень любит историю своего народа, очень ею интересуется и старается в четкости перенести это на холст. Здесь мы можем увидеть работы. Это Великая Отечественная война, выселение. Есть такие патриотические работы. Он очень любит писать горную Ингушетию. Насколько я знаю, он часто выезжает на пленэр и переносит нашу историческую архитектуру на холст. Хотелось бы от руководства нашего музея и от коллег поздравить его с этим юбилейным праздником, пожелать ему творческих успехов, чтобы он осуществлял свои творческие планы. В планах у Багаудина уже открытие новой персональной выставки. Также художник признался, что вдохновился творчеством Идриса Базоркина. В будущем он планирует сделать зарисовки к произведению «Из тьмы веков». Хава Газикова, Хазмагомед Майсигов, Тамерлан Ужахов. Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетии и до встречи в эфире.